Карлсон – лучший в мире специалист по храпу. Медленно сгущались сумерки. Весь день Карлсон отсутствовал. Видно, он хотел, чтобы домомучительница как следует отошла после курощения блинами. Малыш пошел с дядей Юлиусом в железнодорожный музей. Дядя Юлиус очень любил этот музей, и малыш тоже. А потом они вернулись домой и поужинали вместе с Фрёкинбок. Все шло чин-чином. Карлсон не показывался. Но когда малыш отправился в свою комнату, его там ждал Карлсон. По правде говоря, малыш ему даже не обрадовался. «Ой, да чего же ты неосторожный?» – сказал он. «Зачем ты сегодня прилетел?» «Как ты можешь задавать такие глупые вопросы?» – удивился Карлсон. «Да потому что я собираюсь у тебя ночевать. Разве это непонятно?» Малыш вздохнул. Весь день он ломал себе голову, как уберечь Карлсона от Фили и Рули. Может, надо позвонить в полицию? Нет, это не годится, потому что тогда обязательно придется объяснять, почему Фили и Рули хотят поймать Карлсона. А это просто опасно. А вот Карлсон не ломал себе голову и не боялся. Он стоял у окна и с невозмутимым спокойствием выкапывал персиковую косточку, чтобы в очередной раз выяснить, насколько она проросла за сутки. Но малыш был в самом деле очень напуган. «Я просто не знаю, что делать», – сказал малыш. «Это ты про Фили и Рули?» – спросил Карлсон. «Зато я знаю. Есть 3 способа воздействия: курощение, дураковаляние и озверение. И я собираюсь применить их все». Малыш считал, что лучше всего притаиться. Он надеялся, что Карлсон просидит эту ночь у себя в домике на крыше, что он притаится там, как мышь. Но Карлсон ему сказал, что из всех дурных советов, которые ему давали, это самый худший. Однако малыш не сдавался. Дядя Юлиус подарил ему кулек карамелек, и он рассчитывал, что с его помощью ему удастся переубедить Карлсона. Он помахал кульком перед носом Карлсона, чтобы его соблазнить, и сказал не без задней мысли: «Ты получишь весь этот кулек, если полетишь домой и ляжешь спать». Но Карлсон отпихнул малыша рукой. «Фу, да чего же ты противный!» – воскликнул он. «Мне не нужны твои паршивые карамельки. Не воображай только, что я хочу их получить». Он печально скривил рот, отошел, забился в дальний угол и сел на скамеечку. «Я и не знал, что ты такой противный», – сказал он. «Так я не играю». «Ну, я просто не знаю, что еще можно сделать», – сказал в конце концов малыш в полном отчаянии. «Я зато знаю», – ответил Карлсон. «Конечно, не наверняка, но вполне возможно, что я буду играть, если ты сделаешь мне что-нибудь приятное. Да, пожалуй, сойдет и кулек карамелек». Малыш сунул ему кулек, и Карлсон согласился с ним играть. «Гигап!» – крикнул он. «Ты представить себе не можешь, что будет. Сейчас приготовим все, что надо». «Раз Карлсон останется ночевать, я должен постелить себе на диване», – подумал малыш и побежал в комнату босой, но Карлсон остановил его. Он сказал, что не стоит стелить сегодня ночью, все равно никто не будет спать. «Никто, кроме домомучительницы и дядюшки, которые, я надеюсь, будут спать мертвым сном, потому что нам придется и пошуметь», – пояснил Карлсон. Дядя Юлиус действительно рано отправился в спальню. Он очень устал, он ведь так плохо спал прошлой ночью и провел потом весь день на ногах. И Фрёкинбок нуждалась в отдыхе после волнений булочного и блинного курощения. Она тоже рано удалилась к себе, вернее, к Беттон в комнату. Мама решила, что Фрёкинбок на время их отъезда будет спать именно там. Но прежде чем удалиться на покой, они оба, дядя Юлиус и Фрёкинбок, зашли к малышу пожелать ему спокойной ночи. А Карлсон, услышав их приближение, спрятался в шкаф. Он сам счел, что так будет лучше. Дядя Юлиус зевнул и сказал:
О, надеюсь, нас опять сегодня посетит гном с красным зонтиком и навеет на всех нас сон. Можешь не сомневаться, подумал малыш, но вслух сказал. Спокойной ночи, дядя Юлиус. Желаю тебе хорошо выспаться. Спокойной ночи, Фрёкинбок. И ты сейчас же ложись. Спокойной ночи, малыш. И они оба удалились. Малыш и Карлсон решили обождать, пока Фрёкинбок и дядя Юлиус не заснут, поэтому они сели играть в подкидного дурака. Но Карлсон все время жульничал и хотел только выигрывать, а то я не играю. И малыш по возможности давал ему выигрывать. А когда в конце концов тот все же проиграл, то быстро смешал карты и сказал: «Сейчас нам играть некогда, пора приниматься за дело». За это время дядя Юлиус и Фрёкинбок успели уснуть. Гном с зонтиком не нарушал их покоя. Карлсон долго ходил от одной двери к другой и прислушивался к их храпу. «Знаешь, кто лучший в мире храпун? А ну-ка угадай!» – скомандовал Карлсон, а потом изобразил для малыша, как храпит дядя Юлиус и как Фрёкинбок. Это дядя Юлиус. А у Фрёкинбок храп звучит совсем по-другому. Но тут Карлсону вдруг пришла в голову новая мысль. У него все еще был большой запас карамелек, хотя он и дал одну малышу и сам съел десяток. Значит, необходимо спрятать кулек в какое-нибудь надежное место, чтобы не думать о нем, когда придет время действовать. «Понимаешь, ведь мы же ждем воров», – объяснил он. «У вас нет несгораемого шкафа?» Малыш сказал, что если бы у них был несгораемый шкаф, он запрятал бы туда прежде всего самого Карлсона. Но, к сожалению, несгораемого шкафа у них нет. Карлсон задумался. «Я положу кулек к дядюшке», – решил он наконец. «Когда они услышат его храп, то подумают, что рычит тигр, и не решатся войти». Когда он приоткрыл дверь спальни, зазвучало куда громче и еще более устрашающе. Карлсон довольно захихикал и исчез кулечком в темноте. Малыш стоял и ждал. Вскоре он вернулся, сжимая в руке вставные челюсти дяди Юлиуса. «Ну что ты, Карлсон!» – ужаснулся малыш. «Зачем ты их взял?» «Хочу сделать капкан для воров», – ответил Карлсон. «Наводящий ужас, устрашающий, смертельно опасный капкан для воров». И он показал, где собирается его соорудить. В узеньком тамбуре у входной двери, соединенной с аркой с прихожей. «Вот именно здесь и только здесь», – сказал Карлсон. С каждой стороны арки в прихожей стояло по стулу. И теперь, когда Карлсон приступил к сооружению уникального и весьма хитроумного капкана для воров, он протянул на небольшой высоте от пола несколько раз бельевую веревку между этими стульями и хорошенько ее закрепил. Если кто-нибудь в темноте войдет в дверь и захочет пройти в прихожую, то обязательно споткнется об это заграждение и упадет. Малыш помнил, как в прошлом году к ним забрались Филли и Рули, чтобы их обокрасть. Они открыли дверь с помощью длинной проволоки, которую просунули в щель почтового ящика, и подцепили ею собачку замка. Наверное, и на этот раз они захотят попасть в квартиру таким же образом. Что ж, будет только справедливо, если они запутаются в натянутой веревке. А когда Филли и Рули начнут возиться у двери, Бимба так громко залает, что разбудит весь дом, и они бросятся на утек. Карлсон поглядел на малыша так, словно не верил своим ушам. «Ах, вот как?» – сказал он строго. «Выходит, я зря делал капкан для воров? Нет, я так не играю. Собаку надо немедленно убрать». Малыш всерьез рассердился. «Что ты несешь? Куда мне ее деть? Ты об этом подумал?» Тогда Карлсон сказал, что Бимба может провести ночь в его домике на крыше, ляжет на его диванчик, будет себе спать и тихо посапывать. А утром, когда Бимба проснется, Карлсон принесет ему фарш. Он обещает. Пусть только малыш образумится и согласится отправить к нему Бимба. Но малыш не образумился. Он считал, что отсылать Бимба из дома – безобразие. А кроме того, как здорово, если Филли и Рули наткнутся на лающую собаку.
Ты хочешь все испортить? Горько сказал Карлсон. Никогда не даешь мне повеселиться в волю. На все ты говоришь: нет, нет, нельзя. Ты мне только мешаешь. Я не могу уже ни курощать, ни низводить, ни валять дурака. Ничего не могу. Тебе на все наплевать, лишь бы твой щенок налаялся всласть и поднял бы ночью переполох. Да разве ты не понимаешь? Начал было малыш, но Карлсон его перебил. Так я не играю. Не изводи сам, как умеешь. А я так не играю. Бимба сердито заворчал, когда малыш вынул его из корзины, потому что ему так хотелось спать, и последнее, что увидел малыш, когда Карлсон вылетел с собакой в руках, были два больших недоумевающих глаза. «Не бойся, Бимба! Я скоро возьму тебя назад!» – кричал малыш, чтобы утешить не то себя, не то Бимба. Карлсон вернулся через несколько минут в прекрасном настроении. «Привет тебе, Бимба! Угадай, что он сказал?» «Как у тебя уютно, Карлсон!» Вот что он сказал и добавил: «Не могу ли я стать твоей собакой?» Нет, этого он сказать не мог. Малыш хохотал. Он знал, чей Бимба, и Бимба тоже это знал. «Что ж, теперь все в порядке», – сказал Карлсон. Он был доволен. «Ты же понимаешь, что такие добрые друзья, как мы с тобой, должны уступать друг другу. Один всегда поступает так, как хочется другому». «Да, конечно, но другим почему-то всегда оказываешься ты», – сказал малыш со смешком. Он был поражен поведением Карлсона. Ведь любой человек должен был понять, что в таком положении, в каком был Карлсон, лучше всего спокойно лежать себе ночью на диванчике в своем домике на крыше и предоставить Бимбо возможность спугнуть бешеным лаем Фили и Рули, если они и вправду вздумают лезть в квартиру. Но Карлсон сделал все буквально наоборот, да еще внушил малышу, что так будет лучше. И малыш ему охотно поверил, потому что в малыше тоже жила жажда приключений, и он сгорал от желания узнать, как они будут курощать на этот раз. Карлсон спешил. Он считал, что Фили и Рули могут явиться в любую минуту. «Я сейчас устрою нечто такое, что их с самого начала испугает насмерть», – сказал он. «И глупая собака нам здесь совсем не нужна, поверь мне». Он побежал на кухню и стал рыться в шкафу, сгребая в охапку все кухонные полотенца. «Этих полотенец не хватит», – заявил он. «Но, к счастью, еще есть полотенце в ванной». «Что ты задумал?» – допытывался малыш. «Мумию», – ответил Карлсон, – «вселяющую ужас, устрашающую, смертоносную мумию, еще более опасную, чем капкан». «А как ты будешь делать мумию?» «Запеленаю ее в кухонные полотенца, как миленькую». «Да ты об этом не заботься», – сказал Карлсон. «Стой на страже и выполняй свое дело, а уж со всем остальным справлюсь я сам». И малыш стал на страже. Он прислушивался к звукам, доносящимся из-за дверей. Вроде все как надо. Но потом дяде Юлиусу приснился, видимо, кошмар, потому что его храп стал звучать так жалобно. Вместо протяжного. Как раз в тот момент, когда малыш больше всего забеспокоился, он услышал чьи-то торопливые шаги по лестнице, потом ужасный грохот и поток ругательств. Это явно сработал капкан для воров, значит, Фили и Рули уже здесь, в квартире. «Ай!» – донеслось до него откуда-то со стороны капкана, и в темноте малыш постепенно разглядел очертания чего-то маленького и толстого, что барахталось в натянутых веревках и отчаянно пыталось выбраться. Это был Карлсон. Малыш подбежал к нему и, приподняв стул, помог ему встать. Но Карлсон не сказал ему спасибо. Он был зол как черт. «Это ты виноват», – пробурчал он, – «ведь я тебе велел принести полотенце из ванной». На самом-то деле он оставил малыша на страже, а сам побежал в ванную, совсем забыв, бедняга, что у него на дороге стоит капкан для воров. Но при чем тут малыш? Впрочем, у них не оказалось времени выяснять, кто виноват в случившемся, потому что они оба услышали, как Фрёкинбок нажимает ручку своей двери. Нельзя было терять ни секунды. «Исчезни!» – зашипел малыш. Карлсон помчался на кухню, а сам малыш скрылся в своей комнате и кинулся в кровать.
Все это он успел проделать в самый последний момент. Он натянул одеяло на голову и робко попробовал издавать негромкий храп, но у него снова ничего не получилось. И он лежал молча и слышал, как Фрёкинбок вошла в комнату и подошла к его кровати. Он осторожно чуть приоткрыл глаз и увидел, что она стоит над ним в ночной рубашке, белевшей в темноте, стоит и так пристально вглядывается, что у него все тело начало зудеть. «Только не делай вид, что ты спишь», – сказала Фрёкинбок, но голос ее был не злым. «Тебя тоже разбудил раскат грома?» «Да, наверное». Фрёкинбок с удовлетворением кивнула. Я весь день чувствовала, что ночью разразится гроза. Было так душно, так парило. Ну, ты не бойся, сказала она и погладила малыша по голове. Пусть себе грохочет. В городе это совсем не опасно. Потом она вышла. Малыш долго лежал в кровати, не смея пошевельнуться. Но, в конце концов, он все же тихонько встал. Его очень тревожило, что с Карлсоном, и он неслышно прокрался на кухню. Первое, что он там увидел, была мумия. И какая мумия! Она сидела на табуретке, а рядом стоял Карлсон, гордый как лев, и освещал ее карманным фонариком, который нашел в стенном шкафу. «Разве она не хороша?» – спросил он. «Она? Значит, это мумия не царя, а царицы», – подумал малыш. Круглая, толстая царица, потому что поверх кухонных полотенец Карлсон обмотал ее всеми мохнатыми полотенцами, которые нашел в ванной. Голова ее была скручена из салфеток и тоже обмотана полотенцем, в котором он прорезал большие глаза и обвел их черным ободком. Но главное у мумии были зубы. Настоящие зубы, зубы дяди Юлиуса. Он засунул их в бахрому салфеток, а для верности прикрепил еще с обоих концов пластырем. Наводящая ужас, устрашающая, смертоносная мумия. При виде ее малыш содрогнулся. «А почему на ней пластырь?» – спросил он. «Она брилась», – объяснил Карлсон и похлопал мумию по щеке. «Кигоп! Она так похожа на мою маму, что я думаю назвать ее мамочка». И он схватил мумию в охапку и понес в прихожую. Как приятно будет Филли Рулли встретиться с мамочкой!